идет туман. Туман, значит, что идет дождь. Дождь — это маленькие капли воды. Маленькие капли воды — это значит, что идет дождь. Растет все. Это природа. Все зеленое. Это нужно нам. Это природа наша. Нужно нам. Любили природу. Это значит, что это природа. Природа — это значит, что мы живем как люди. Живите в счастье, здоровье и любви. Likey